Выставил брусы, поприкручивал профиля к ним. Ну, наполовину разделил дом, 2 комнаты сделал. То есть одну маленькую и вот эту вот спальню. Сейчас зайду. С той стороны сделал уже пару профилей, поприкручивал. Проем сделал. Вот тут тоже доделываю проем. И вот здесь вот профиля поприкручивал на этой стене. Выставил профиля. Уже как-то виднеется.